Приближается год дракона. Кто такие драконы? Миф ли это? А может, они существовали? Дела давно минувших лет, предание старины глубокой нам сообщает о том, что некогда на Земле водились драконы. Больше всего информации о них есть в сказках разных народов. Интересно то, что люди, жившие в разных концах земного шара, описывали дракона приблизительно одинаково. Это был змей в чешуе, с крыльями, рогами, зубами и когтями внушительных размеров, с мордой почти как у крокодила и огнедышащим дыханием. Тело дракона было кожистым или покрытое чешуей. В каждой традиции драконы присутствуют действительно. Допустим, китайцы поклоняются своему дракону и почитают с древних времен. Его считают самым мудрым, добрым и милостивым существом. Дракон, по-китайски лун, это если он обитает в небе. Если он проживает в горах, то чиа-драга. Ли-драгон, если проживает в море или в реке. Из легенд известно, что именно эти мифические существа появились еще в эпоху династии Ся, и проживали они в реках, озерах или морях. Кроме всего того, они любят парить в небесах. В целом символика драконов присутствует в национальной одежде китайцев. Майя, у них Кецалькоатль. Не только на нашем континенте поклонялись драконам, но, например, в Центральной Америке тоже. Вот известен такой Кецалькоатль, божество, одно из главных, между прочим, богов индейского пантеона цивилизации Центральной Америки. И считается, как легенда, что сын богини Чимальму, по легенде, она зачала Кецалькоатля, проглотив драгоценный камень. Кецаль – это небольшая птица с ярко-изумрудными перьями, древний символ свободолюбия, которое не может жить в неволе. А Кецалькоатль, возможно, как считают некоторые исследователи, относится к представителям отряда птерозавров. Во всяком случае, по описанию так подходит, но я могу ошибаться. Но по-другому еще Кецалькоатль называют пернатым змеем. Он также, как и китайский змей, символ плодородия. Также кельты считали драконов магическими существами, которые часто изображались рядом с кельтскими богами. Эти существа в целом были настолько могущественны, что считалось, что они могут влиять на характер Земли, менять погоду. А пути, по которым прошли драконы, считались более могущественные, чем какие-либо другие. И вообще они считались символами власти, лидерства, мудрости и плодородия. В ряде источников сама Земля была телом дракона, и хочу заметить, что гербом Артура был дракон. И до сих пор гербом Уэльса является красный дракон на бело-зеленом поле. Однако после появления христианства это позитивное восприятие драконов начало кардинально меняться. Кельтские драконы стали изображаться как монстры, которых нужно было победить, и которые в конечном итоге были убиты христианскими святыми и драконоборцами. Для кельтов дракон также является символом мудрости и преодоления своих слабостей. По мнению кельтов, драконы были зачаты от первой живой клетки на Земле, которая была оплодотворена небом и питалась водой и ветром. Кроме того, среди кельтов дракон был символом лидерства и храбрости, то есть опять же возвращаясь к символу Артура. В валлийском языке дракон называется дреак или драйк, который используется для обозначения великих лидеров. Дракон, прежде чем стать мудрым и сможет иметь право передавать мудрость другим драконам и людям, должен победить свою алчность. Иначе он становится настоящим монстром, который только и копит богатство. Не просто же так. В легендах и в некоторых сказках дракон сидит на куче золота, как дракон Смог в «Хоббите». Вообще мы можем бесконечно перечислять разные традиции, и везде в них будут участвовать драконы. Однако мне хочется перейти к нашему родному змею Горыныча. Он особенный, потому что он многоголовый.
Чаще всего их 3, но вообще были и 6, и 9-головые драконы. Считается, что он относится к стихии огня, житель гор. Отсюда и название Горыныч. Однокоренные слова гора, горнило. А почему 3 головы? Ну, что за символ? Ну, давайте попробуем разберемся. Змей Горыныч обитает не только в горах, надо сказать. Он и в воде, и в воздухе есть. Может, это и отображается в 3 головах. А в некоторых былинах усматривается происхождение змея Горыныча как сына Вия, владыки Среднего подземного царства. Поэтому чудовище имеет прозвище Горыныч. Ведь оно настолько могучее и тяжелое, что мать сыра земля, для которой он якобы чужероден, не может носить его на себе. Но это были датированные временами крещения уже Руси. А также еще хотелось отметить, что драконы, они были не просто мифическими зверями, они были также еще и учителями людей. Они обучали людей защищаться, управлять погодой и помогали в целом в тяжелые времена. По крайней мере, так гласят мифы дохристианского периода. Так все-таки драконы миф или реальность? Здесь все неоднозначно. Давайте рассмотрим сначала дракона как миф. В целом в друидических сказаниях и мифах кельтских народов дракон ассоциируется со стихиями воды, земли, воздуха и огня. Водяной дракон ассоциируется с текучестью, а земляной, наоборот, обозначает власть и богатство. Также считается, что воздушный дракон приносит проницательность и ясность мышления и воображения. С другой стороны, огненный дракон приносит жизненную силу, энтузиазм и храбрость. Ну и также драконы есть и в мифах Греции. А что говорит в пользу версии, что драконы существовали? Но у человечества были разные эпохи, в которых существовали разные живые существа, которых уже никто даже и не помнит. В разные эпохи мир видят и сами люди по-разному. Есть версия, что современный человек потерял многие свои качества и как-то выглядит убого. Тонкое видение ушло, а яснослышание, ясновидение осталось у единиц, да и тем нужно, в общем-то, помалкивать. Техногенность мира сделала нас грубыми. Метаморфозу пережило и само сознание. Однако человек не может придумать того, чего не было бы в реальности. Следы драконов остались. Например, если взять историю, то в текстах Геродота были упомянуты драконы, которые приносили много бед людям. При раскопках в Новгороде, в Пскове, по-моему, встречаются скелеты крокодила с крыльями. Да, еще хотелось бы отметить, что известный специалист по истории и культуре Древней Руси, академик Борис Рыбаков, если я правильно помню, считал, что жители Новгорода IV-V веков поклонялись некоему ящеру, повелителю водной стихии. Он описывал найденные в Новгороде древние гусли. Левая от гусляра сторона инструмента оформлена резьбой, как голова и часть туловища ящера. Под головой ящера нарисованы 2 маленькие головки ящерят, а на обратной стороне гусель изображены лев и птица. Таким образом, в орнаментации гусель присутствуют все 3 жизненных зоны: небо, птица, земля, конь, лев и подводный мир, ящер. Ящер господствует над всем и благодаря своей трехмерной скульптурности объединяет обе плоскости инструмента. Также археологи при раскопках в Новгородской и Псковской областях находили многочисленные изображения ящеров, выполненные на конструкциях оконных наличников и на ручках ковшей. И все они представляли собой далеко не сказочный, а вполне реальный образ крупного зверя с вытянутой мордой и огромной пастью, с четко выделенными большими зубами. И я считаю, что это вообще, в принципе, все может говорить о существовании драконов, так как человек не способен придумать того, чего не существовало. В памяти, как в памяти ДНК, как в памяти родовой, остается образ, и как описание передается потомкам. Люди были другими. Было еще общее поле у драконов и людей. И в этих полевых потоках, общеполевых, и сосуществовали люди и драконы. Как думаете, всегда ли они были исчадием ада? Конечно,
как исчадие ада я бы не сказал. Вообще в традициях, во многих мировых традициях дракона рассматривали именно как трансформационную силу или жизненную движущую силу, которая представляется водой чаще всего. Дракон, он ни в коем случае не домашнее животное, а он является сгустком силы, и с ним так просто не забалуешь. В конце концов, как было написано у Сапковского, дракону не мышь, ему нужно много есть. Ну, сейчас в Китае эта версия до сих пор жизнеспособна. Они до сих пор носятся с этими драконами, особенно золотым. И вообще сейчас, в принципе, пришли другие времена, стало меняться мышление под воздействием определенных сил, которым было невыгодна дружба драконов и людей. Возможно, драконы не были добряками, но люди были более разумными в отношении с силой. И сила была более разумной, скажем так. С ней можно было всегда договориться. Дракон — это и есть сила стихий. Ну да, вероятно, поменялась именно полевая структура сознания. Стала насаждаться враждебность этих тварей, дружелюбие их было уничтожено в самом сознании людей. Ну тогда появились первые драконоборцы. Связь с миром, настроенная с тварями, начала стираться. Именно миролюбивость взаимоотношений. И с уничтожением язычества, приходом христианства, дракон был побежден святыми и прекратил свое существование. Ну, может быть, они перестали нами просто восприниматься, ну, до определенного времени, конечно. Дальше о драконах стали говорить как о злых и кровожадных тварях, и это все насаждалось в определенных средневековых сказаниях, средневековых гравюрах, когда христианство уже было на пике, и когда это была, естественно, идеологическая движущая сила. И в любом случае дракон — это многовариантность трансформации и перемены. Ну, а я осмелюсь предположить, что лет через 20, 30, 40, когда человечество разовьется в более высокомерное существо, способное видеть более тонкое, непроявленное, ну и тогда, может быть, мы вновь обретем связь с миром драконов. Все возвращается на круги своя. Ведь даже слово «дракон» означает «д» – дарующий, «ра» – свет, «кон» – круг. Дарующий свет кругу. Да, все может быть, ведь у Бога всего много. Нам же в Новый год следует взять силу дракона и способность к трансформации.